И поэтому у каждого из нас, когда мы вкушаем Христа, это рождает в нас ответную реакцию. И здесь сказано, Авраам дал ему 10-ю часть из всего. И нас приучили, что типа из всех денег, из всего, это вся моя жизнь. Это рождает нечто во мне, ответную реакцию я готов отдать ему из любой части своей жизни. Аминь. Аминь. Признать его почтение в мою жизнь, почитая его. Иисус, ты сделал для меня несравненно больше, что моя 10-я часть? Вот я весь твой, ты меня искупил, ты меня оправдал. Продешевлю? Просто отдав деньги. Да не будет, сказал пророк.